Ёжик чихнул — это видос, на котором ёжик в темноте мило чихает. В этом видео я расскажу, откуда взялся этот мем, и бонусом я расскажу страшную тайну про мем «Кит, ты маму мав?». Самое-самое первое видео с этим ёжиком появилось на ютубе 3 февраля 2009 года. Ролик называется «Зевающий ёжик». На нем сначала идут слайды с фотками, видимо, этого ёжика и, возможно, его хозяина, а затем появляется то самое видео, на котором ёжик очень мило чихает. В описании написано «Домашний зевающий ёжик». Мало того, что он чихает, так он еще и домашний. Как это вообще? Кстати, на канале с оригиналом есть еще пару видосов, возможно, с этим ежом. Это видео потом гуляло еще где-то в 10-х годах на разных неизвестных сайтах с картинками и приколами тех лет. Но резко этот видос начал вылазить людям в рекомендации в начале января 2021 года. YouTube решил годноту завести. Кстати, объявляю это первым мемом нового года. Чихающий ёж. Так вот, когда видео заметили, разные мемоделы начали всячески изменять видео. Или совмещать его с чем-нибудь. Вот, например, одно из самых первых и самых популярных видео с этим ежом. В принципе, все, что смог, я рассказал про этот мем, а теперь я вам поведаю забавную штуку с мемом «Кит, ты маму мав?». Все мы знаем, что оригинал видео с китом вышел в 2013 году, но листал я как-то вечером комменты и нашел какую-то ссылку. Нажимаю, вижу видео 2008 года, а там... Кит, ты мама мяу? А тата мяу? А брата мяу? А сестру мяу? Забавная штука, получается, что ли это оригинал или нет? Это же вообще польский язык, а не украинский, как в ролике 2013 года. А в еще большее заблуждение вводит описание, которое переводится дословно как «моя версия мобильного телефона». Как я понял, это еще является и пародией на какой-то другой неизвестный видос. Ставь лайк, если запутался и уже не понимаешь, где оригинал и кто у кого плагиатит. Вообще ситуация забавная. А давайте распространим это видео, чтобы все увидели. Изначально тут было 600 просмотров. Пишите как можно больше комментов и распространяйте его везде, где только сможете. А вдруг оно станет популярным? А на этом видео подходит к концу. Кстати, подписывайтесь на мой второй канал, там скоро будет новое видео.